Вчера мне было очень хорошо, а сегодня очень плохо. Поменяем что-нибудь скрипучее. Отлично нам подходит. Вооружаемся вот такой вот конструкцией, чтобы хоть как-то туда подлезть. У нас головка на 14. И пытаемся сорвать эти чертовы болты. Под видосом с наконечниками мне все написали, что мне дико повезло. Так вот, карма ко мне вернулась. Вообще злоебучий скрип глушителя у Ларгуса — это такая распространенная проблема, но мы почти с ней справились. Сначала были заменены пружинки, которые я откручивала ранее, а далее уже колечко, чтобы убрать самые маленькие скрипы на больших кочках. Помимо мерзкого скрипа осталась еще пердящая банка, то бишь прогоревший глушитель. Но займусь я этим когда-нибудь попозже, потому что мои силы уже на нуле, а на замену данного колечка у меня ушел почти час, потому что там все охуенно расположено, а главное удобно, надежно, а в моем состоянии так вообще песня. Скрип ушел, все довольны.